За адресую Франко 11, пожалуйста. Добрый вечер. Действительно, наша власть вроде как бы помогает. Мы пикетировали -про прокуратуру, прокурор города, про прокурор города Мелин Анатолий Степанович откликнулся. Да, вышел припис прокуратуры о том, что эту незаконную стройку, которую курирует гранит, республики Денис. Денис э, Витальевич. да. Вроде. да. Вроде бы так, вроде бы так, все помогали, но в итоге получается, что Каста стал на прибыль прокуратуры наказ, что...